Привет, друзья! С вами ваша Инна. Хочу сегодня поделиться, рассказать о вот таком средстве. Это средство для мытья посуды. Оно концентрированное, хватает на год. Оно сразу идет с помпой. Ну, если хотите дозатор какой-то поменьше, то можно налить в дозатор немножко средства и остальное долить водой. Хорошо пенится, хорошо смывает жир, и можно мыть и фрукты, и овощи, все можно мыть. И безопасно для детей, можно даже бутылочки этим мыть. Очень классное средство, хватает очень надолго.